Сегодня глава администрации области Александр Никитин встретился с журналистским сообществом. В открытом диалоге с тамбовской прессой губернатор затронул самые животрепещущие стороны жизни области. Павел Юрасов о том, где и с чего начался важный разговор. Местом встречи Александра Никитина с руководителями ведущих региональных СМИ стала загородная усадьба крупного губернского фабриканта Асеева. Торжественность обстановки как нельзя лучше подчеркнет важность региональных вопросов. Рассказовская усадьба, построенная почти 120 лет назад, будучи жилым домом, отличалась собственной котельной, прачечной и даже кухонным лифтом, что на тот момент было верхом модерна. В разбитый вокруг парк владелец вкладывал чуть ли не больше денег, чем в сам дом. В 1918 году, когда семья Асеевых эмигрировала, усадьба осиротела. Сменив несколько ролей в советское время, здание недавно вернуло, насколько это возможно, свой истинный вид. Отреставрированная Министерством культуры усадьба частично передана в собственность области. На баланс Тамбовской области передано только здание пока с 1 октября этого года. Очень хотелось увидеть землю в владениях Тамбовской области, потому что многие, скажем так, технические моменты в работе дворца тормозятся из-за того, что мы эту землю использовать не можем, потому что есть проблемы определенные с отоплением. Как бы то ни было, усадьба оживает и даже без системы отопления встречает высоких гостей тепло. Специально для пресс-конференции в зале на втором этаже зажгли камин. 5 главных региональных СМИ, среди которых и телеканал «Новый век», будут вести диалог за круглым столом. Эклектика асеевского стиля дополняется арсеналом видеокамер. В пристальном внимании прессы наступающий год и его бюджетная характеристика. 41 миллиард рублей расходов. Хватит ли? Как будем жить? Как будем жить? Я не доктор, но скажу, жить будем. Планов наших, не только на 19 но и последующие годы, конечно, грандиозное количество пунктов, мероприятий, всевозможных проектов, которые нам бы хотелось взять и сразу все реализовать. Судить только по цифрам ошибочно. Для примера, доходы исполненного в этом году бюджета корректировались. В итоге прирост составил без малого 3 миллиарда рублей. Главный приоритет в расходах – индексация зарплат, выравнивание МРОТ с прожиточным минимумом и участие в национальных проектах. Тамбовщина участвует в 10 из них. Финансирование коснется регионального образования, здравоохранения, сельского хозяйства и спорта. Больше подробностей о прошедшей пресс-конференции вы узнаете в сюжете уже завтра. Павел Юрасов, Николай Иванов, Александр Кобзарев. Область новостей.